Трублмейкер, паровозик моего алкоголизма, совершил остановку на станции дешевки 07 799 рублей. Трублмейкер. Доброй пятницы. С вами алковитек, мятный холодок. Виски купажированный. Трублмейкер. Не менее 3 лет выдержки состав. Вода подготовленная. Опять исправленная вода. Кстати, уникальная зеленая бутылка. С какими-то... Это биты, мне кажется. Вот, я не знаю, видно? Вот, это биты. Тут биты нарисованы. Биты, бьешь по шапочке. Страна происхождения. Россия. Изготовитель ООО «Георгиевский». Где Витюш? О, как хорошо закрыто. Со мной моя. Она, кстати, стеклянная. Прикинь, я ее разобью. Незаменимых овец не бывает. Полтишок. А вдруг это Г? А вдруг это Г? Да, кстати, есть чем сравнить. Но Дэрол, но он холодный. И сравнение будет нечестным. Кого-то пахнет алкоголем. Ладно, пробуем. Первый мятный заход. Очень резкий. Резкий и очень алкогольный. Сейчас глоточек побольше надо бы сделать, а то частота эксперимента будет нарушена. Но обратной тяги нет. Он прям резкий, жесткий, страстный. Горло дерет, грудь согревает. Но алкоголь чувствуется. Я бы сказал, что он лучше Вильямса. Однозначно. Блин, ну присутствует спиртяжка все-таки какая-то. И в запахе, и в вкусе. То есть вот сколько времени прошло, до сих пор жжет. Попробуем побулькать. Как оскома на зубах. Хочется закусить на самом деле. Или запить. Да. Короче, вискарь однозначно коктейльный. У меня есть немножко вишня сока. Ну вот так вот немножко. Выдержнем остаточек. Не, ну после чистого соком тут вообще ничего не чувствуется. Можно сказать, что это я просто запил. Между первой и второй, может быть, что-то изменится. Давайте еще пятюлечку. Братюня, давай пятюню. Буквально капелюшечку дыру. Как компот, бля. Да, вот дыру. Классно. Вкусно. Своеобразный вкус. Алкашки не чувствуется. Так, хорошо. Ну, даже по запаху сразу же. Тихо. Дэро просто пахнет вискарем. Спиртяжка. Ну, а что хотели? Ну, это не дешевка, но назовем Трублмейкер около дешевкой. В принципе, там 799 рублей 0,7, это значит 0,5 будет стоить где-то 600 рублей. Нет. Все, только соком. Only сок. Больше никак. Трублмейкер, коктейльный вискарь. До встречи в следующую пятницу.